дома была. Сейчас пенсию оформляю, поэтому не работаю. А представьте, если бы я была в бутике. Я овощами торгую, кофе и овощами. Вот гляньте на вот эти дыры. От меня месиво осталось. Было штук 5 или 6, я не знаю. Вот я стоял просто на работе, оно ушатало и все упало мне на голову, попробивало все осколками, но, слава богу, живые. Треба идти в больницу, потому что походу контузия есть. Где-то после 12 шел. Свист услышали, бабах и все. Осколки посыпались. Да, дуже, конечно, все злякались. Но тетя Наташа вот погибла. Да. И, говорят, мужчина вот. Ну, мужчину я не бачила. Тетя Наташа зель продавала вот это вот закатку, вот, маринад, вот. Вот прямо на рабочем месте вы зайдете и увидите кучу крови. Это жах, девочки, это жах. Вот и все. Ты только слышишь, что у нас свистит, или можешь вообще не слышишь, что он свистит. Бабах и все.